Охренеть. Десятки заброшенных микроскопов. Сколько денег тут заброшено, сколько вот это стоит. Охренеть. В этом видео я покажу вам уникальное место, историческую ценность которого я понял только во время монтажа. Это знаменитая исследовательская лаборатория 20 века, где были изобретены вакцины от туберкулеза, столбняка, бешенства, дифтерии. Это место практически не подверглось разграблению и сохранило свой первозданный вид. Оборудование, инструменты, неизвестные жидкости и препараты – все осталось нетронутым. Здесь даже был свой морг. Меня зовут Анатолий, я путешествую по миру в поисках удивительных заброшенных мест и приглашаю вас окунуться в мрачную атмосферу заброшенной лаборатории в Португалии. Дмитрий Мигрантос, Олег Прочанов, Александра Киевская, ваш покорный слуга Толяныч. Пробрались в очередное заброшенное место в Португалии. По нашей информации, здесь должна была быть какая-то лаборатория. Что именно здесь, мы не знаем. В этом существует некий интерес и некая интрига при исследовании заброшенных мест в далеких странах, что нам дают, то есть либо мы находим, либо нам дают координаты, но мы точно не знаем, что здесь находится. И в такой ситуации дух исследования просыпается на 100%. И вот этот, знаете, детский азарт, когда ты приходишь в новое заброшенное место, ты не знаешь, что тебя здесь ждет, что ты здесь увидишь. И это самое охренительное чувство. Сейчас будем искать варианты, как проникнуть в здание. И будем исследовать это место. Да, для меня это, конечно, будет сложновато, но выбора нет. Нормально там все. Толян залезет и не в такое, блядь. Фонарем свечи. Толян бросает вызов. Толян фонарь. Попав внутрь, мы оказались в маленьком подвальном помещении, которое, как я понял, использовалось как подсобка. Сходу стало понятно, что мы находимся в лаборатории. Я нашел какие-то жидкости. В железных ящиках оказались пустые пробирки, а Саша нашла крест, которым, видимо, хотела заколоть живущего тут вампира. Тут же нашелся какой-то странный сверток, в котором оказались навехонькие клубки ниток. Больше ничего интересного тут не было, и я поднялся наверх. Поднявшись на второй этаж, я увидел оборудование, плодами которого питаются многие походники и не только. Слышали про сублимированную еду? Так вот, эта штука называется сублимационная сушилка. Она широко используется в медицине, фармацевтике, биологических исследованиях, химической промышленности и производстве продуктов питания. После процесса сублимационной сушки значительно упрощается долгосрочное хранение продуктов. Их можно восстановить до исходного состояния, и при этом они сохранят свои химические и биологические характеристики. Рядом стояли холодильные шкафы, в которых хранилась вакцина. Они оказались пустыми, но впереди меня ждали удивительные и немного жутковатые находки. Скоро поймете почему. Рядом я нашел кладовку, в которой, на удивление, все предметы оказались совершенно новыми и нетронутыми. Блокноты, конверты, другая макулатура, вата, салфетки, мыло. В одном из пустых помещений были умывальники, а в другом, судя по всему, лаборатория. Правда, здесь ничего не осталось. Но эффект вау не заставил меня долго ждать. Друзья, поддержите канал подпиской на Boosty всего лишь от 50 рублей в месяц и получите доступ к эксклюзивному контенту и не только. Подробности в описании. Перемещаюсь в следующую комнату. Это, ух ты, это какая-то лаборатория, причем довольно просторная. Ребята, это охренеть. Смотрите, это микроскопы. Это 4 заброшенных микроскопа. Вы понимаете, сколько денег они стоят? Очень большое помещение, много всего. Сейчас все вам покажу. Я не помню, как это называется. Такие как
автоклав. Это, наверное, химический автоклав, скорее всего, похоже. То есть внутрь что-то помещалось под высоким давлением, при высокой температуре происходил некий процесс. В случае пищевого автоклава это готовка еды, например, тушенки. А вот в химической отрасли я, честно говоря, не знаю. Ух ты! Смотрите! Это печатная машинка. Старинная печатная машинка. Офигеть! Просто посмотрите на нее поближе, ребят. Это просто кайф. Друзья, подписывайтесь на мой телеграм, там куда больше информации и живое общение со зрителями. Сканируйте QR-код на экране или переходите по ссылке в описании. Еще какой-то интересный прибор. С центрифугой какой-то. В этот раз мне было непросто найти для вас историю этого места, но я это сделал. Эта лаборатория была основана примерно в 1900 году и была одной из важнейших бактериологических лабораторий не только Португалии, а всего мира. Лаборатория занималась исследованиями и борьбой с различными вспышками брюшного типа, возникшими по всей Португалии. Победив брюшной тиф, лаборатория проводила различные микробиологические тесты, которые в дальнейшем удачно применялись в фармацевтике. Еще одним знаменитым достижением этой лаборатории стала разработка и налаживание массового производства вакцины от туберкулеза, столбняка, бешенства и дифтерии. Источник утверждает, что эти вакцины впервые были разработаны именно здесь. Если это правда, то можно смело утверждать, что мне удалось побывать в невероятно исторически ценном месте. Интересно, что в ящиках. Иголки. Блин, вот так всегда. Медведь неуклюжий, Толяныч. Ё-моё. Когда-то, блин, надеюсь, этого не произойдет, но так можно спалить и себя, и команду. Ну, в ящиках пустовато, конечно. Да. Что у нас тут? Кастрюльки, емкости. Ух ты, а это что такое? Похоже на шлем какой-то. А, это лампа настольная. Интересная такая. Похоже на шлем из игры Метро 2033. Так, ну да, тут в принципе пустовато. Пойду-ка я дальше. Нифига себе здесь артефактов прошлого. Ого, а это что? Фига себе шкафчик. Смотрите. Слушайте, я не уверен, но это похоже на фашистскую эмблему. Частично. Чуть-чуть другой орел, но тоже такой венок. Смотрите, место для ключа.
понимаю, это сейф. И он, кстати, закрыт. Cerro Harria, Антигуа, Лисбоа. Ага, то есть это Лисбоа, это Лиссабон, насколько я понимаю. То есть это сделано в Лиссабоне. То есть, может быть, с фашистскими этим орлом это ничего общего не имеет. Может быть, просто схожесть. Не знаю. Ящики пустые. Тут сделали какой-то склад. Здесь очень много всего. Сейчас постепенно все покажу. Машинка какая-то. Смотрите, умывальничек какой. Прикольно. Телефоны старые лежат. Тоже сейф. Какая-то тоже. А может и не сейф. Может просто какое-то приспособление. Печати. Куча макулатуры. Приборы всякие. Радиатор такой, смотрите, раритетный. Прикольно. Какая-то белая хрень рассыпанная. Вот центральный вход, я так понимаю, был. Жуткое место, честно говоря. Мне оно напоминает немножко какую-то заброшенную психбольницу. Исследуя комнату за комнатой, моя внутренняя чуйка настойчиво шептала мне на ухо: «Толян, тут хрен пойми, чем занимались, и учитывая, что оно все нетронутое, тут может быть такая гадость, что лучше к этим пробиркам вообще не подходить». Я в очередной раз вспомнил, что было бы неплохо иметь с собой как минимум респиратор, и порадовался, что у меня есть хороший зум, чтобы снимать их, не подходя вплотную, и в этот момент Саша Киевская выдала такое. Что случилось, Саша? Я ее открутила, то там была какая-то зеленая, она мне больше всех понравилась, я ее занюхала. Ебабо? Да. У меня, короче, начали сопли. Исследование вирусов лаборатория была. Ну? Блядь, ну Саша, он уже пробирки все перенюхала, блядь. Да я ей сказал уже, что она ебабо. Ты ее вообще трогать в руки даже брать нельзя, блядь. Ну это возраст, 24 года, что ты хочешь, мозгов нет. Там банка с ртутью тоже осторожно. Здорово. Видишь? Ртутными шариками такая колба, блядь. Где? Понял. Не делай так больше. Ты нам еще здоровая нужна. Будучи там, я только предполагал, что в пробирках может быть что-то опасное. Но только на монтаже я в полной мере осознал, насколько Саша была безрассудна. Хорошо, что все обошлось в этот раз. Тоже какой-то интересный, похоже, автоклав еще большего размера. Лисбон тоже в Лиссабоне сделан. Какая-то хрень. Ящичек закрыт. Еще одна печатная машинка, только посовременнее уже. Еще одна лаборатория. Так, напротив рабочее здание горит свет, поэтому я отсюда
быстренько буду уходить. Нам палево ни к чему. Уже на улице стемнело. И будет очень хорошо видно с соседних окон свет. Тут, в принципе, все то же самое. О, нифига себе, еще микроскопы. Смотрите, сколько их. Офигеть. Ребята, это просто, это, я не знаю. Наверное, я скажу, что тот случай, когда, если бы такая лаборатория была в странах постсоветского пространства, их бы давно украли и продали. Вот тут вот согласен. Еще какая-то огромная машина такая, приспособление. Просто смотрите, в коробках микроскопы. Охренеть. Тут даже аудитория была. Смотрите, какие старинные сиденья. Офигеть. Помимо исследовательской деятельности, здесь также проходили обучение студенты. Кого именно и на какую специальность здесь готовили, мне узнать, к сожалению, не удалось. Закрылась лаборатория в 1995 году. По банальной причине устаревания. Технологии давно шагнули вперед, и она уже не могла в равной степени конкурировать с другими. Модернизацию посчитали нерентабельной. До 2012 года она была законсервирована. Видимо, надеялись возобновить ее работу. Эта комната разительно отличалась от всей лаборатории. Сырость, словно невидимый враг, проникла в ее углы и постепенно начала свое разрушительное дело. На стенах явственно видны были следы плесени, которая, как зараза, медленно, но неумолимо распространялась, поглощая поверхность стен и приборов. Металлические части оборудования ржавели, словно погруженные в воду слишком долго, а резкий запах плесени давал понять, что скоро этой комнате придет конец. Еще одна лаборатория со столами, которые напоминают столы в морге. Но это явно не они. Они маловаты для человека. Вопрос в том, для кого или для чего они. Поначалу я не понял, почему столы для трупов такие маленькие, и подумал, что у них есть другое предназначение. Но в ходе поиска информации об этом месте стало понятно, что это все-таки морг, но вскрывали тут не людей, а животных. А в самой лаборатории был отдел, который занимался исследованием влияния тех или иных болезней на животных. Ставили над ними эксперименты или все было более гуманно, я не знаю. Ребят, не знаю, как вы, а я уже на первом этаже под огромным впечатлением от этого места. И я потихоньку двигаюсь на второй этаж. Посмотрим, что будет там.
понял, это что было. Тут труба скрипела, прикиньте. Бляха-муха, я думаю, что это скрипит? Это призраки, ёпарасоты. Полтергейсты, мать их. Так, что у нас тут? Вонючий случай, ё-моё. Охренеть. Десятки заброшенных микроскопов. Если учесть все предыдущие, которые я видел, просто уму непостижимо, сколько денег тут хранится. Сколько денег тут заброшено, сколько вот это стоит. Охренеть. Друзья, почему я считаю важно исследовать заброшенные места по всему миру, а не только в постсоветских странах? Дело в том, что каждая страна имеет свой колорит и свои артефакты прошлого, за которые я, собственно, и такие же, как я, сталкеры, охотимся. И вот эта атмосфера, этот антураж, который можно встретить в заброшенных местах в разных странах, он не приедается, понимаете? Я понимаю, что многие зрители предпочитают, мои зрители предпочитают заброшенные места СССР, но давайте честно, неужели это место не вызвало у вас вау? У меня вызвало. Я сижу под впечатлением и записываю этот монолог для вас. У меня мурашки по коже. Это невероятно. Где еще, я не знаю, можно встретить в одном здании 20 заброшенных телескопов, микроскопов, я извиняюсь за оговорку, микроскопов. Это же потрясающе. Ребят, напишите, пожалуйста, ваше мнение, как вы считаете, круто исследовать заброшенные места в разных странах или вот надо нам свое родное, заброшенное, постсоветское? Реально интересно ваше мнение. А я иду дальше исследовать это место. То, что отсюда не украли оборудование, меня удивило во время съемок. Но во время монтажа я понял, что оно слишком сильно устарело и по факту никому не нужно и ничего не стоит. Но меня до сих пор удивляет, что это здание не уничтожили малолетки и графитчики, ведь доступ к нему максимально простой. Я удивлялся этим дебилам еще в Чернобыле, не мог понять, зачем разрушать, зачем разрисовывать, ломать. Но изучая материалы для этого видео, в статье португальского сталкера я прочитал абсолютно те же самые вопросы, только адресованные португальской молодежи. И ответа он, так же как и я, на эти вопросы не получил. Друзья, спасибо, что исследовали вместе со мной это удивительное место. Буду благодарен за ваши лайки, комментарии, подписку на канал, Telegram и Boosty. До встречи!